Не, не, меняет, меняется, глаза меняются. Все, он, он уже все, он уже, он, же, он же, посматривает как бы так назад, где, где, там крылья. Понимаешь? он уже, ну, если бы он был офицером, то он бы смотрел бы на, на звездочки тут, бы ну, тоже подтирал бы это все, ну, где там где-то. Сразу видно, поход, все видно сразу. На, на самом деле, вот люди думают, что, это, что ничего. Все заметно. Ты вот заходишь в музей, ну не в музей, а, допустим, в галерею там, или где-то, и смотришь картины и ты видишь что вот здесь художник рисовал ровно на 3000 долларов и вот кисть 350 и он выбрасывал кисть потому что перерывал ну продажность видна Ну, это к сожалению это все это Ну, это видно ну, не знаю может когда может или кто-то другой придумал но это, это заметно к сожалению и и, и заметно когда э -э художник начинает верить в ту легенду, которую создали для него дешевтманы, то есть ну, люди, которые его купили и продают. Ну, вложили денег. Ну, это же видно уже в А при чем здесь художники или скульптора? Я бы за, за образование, за культуру, потому что если, если у человека нет общего образования и общей культуры, я не говорю специально, именно общей, то он не может быть хорошим комбайнером, не может быть хорошим слесарем, не может быть хорошим там, водопроводчиком. А как же художник после того, как у него вот этот синдром появился? У него ошибки в образовании и в культуре. Кстати, для многих характерно, что они не хотят смотреть то, что происходит в мире. Я не говорю уже о истории искусства, допустим, там по музеям. Но многие смотрят с точки зрения только вот, хапануть какую-то идейку, цветом и вопостеречку это э, воплотить у себя э, на своих полотнах или в своих объектах и срубить полет как это не брутально звучит Но. Знание множит печали а не знание радости и оптимизма чего вам желаю и нам всем лучше притвориться притвориться не и жить в злобу а еще лучше обо внутренней иммиграции.